Долгое время россиян убеждали, что благодаря санкциям они станут сильнее. Каждый день икру ложками едим. И плевать вам, нам на ваши санкции. Но с каждым новым курсовым скачком Кремлю становится все сложнее скрывать экономические проблемы России. После рекордного падения рубля россияне даже начали выходить на робкие акции протеста. Ребята, мы Украину не потянем. Давайте вернем этот Крым, и уже в конце концов жить не на что абсолютно. Где мне жить? В Крыму? На улице? Или в банке? Станут ли низкие цены на нефть причиной развала России, как уже было с Советским Союзом? Сегодняшний день начинает отсчет новой истории Советского Союза, бывшего Советского Союза. И как будет рассыпаться империя, в которой 11 часовых поясов и около 200 национальностей? И не планирует ли Кремль помириться со штатами, договорившись с Белым домом по сирийскому вопросу? Смотрите только в секретных материалах. начало 2014 года. В Сочи помпезно открываются 12-е зимние Олимпийские игры. Россия с гордостью принимает у себя около сотни стран-участниц международного соревнования. Цена на нефть 101 доллар за баррель. За доллар дают 34 рубля. аннексия Крыма. Рейтинг Путина растет. Потому что его опыт показывает, что всегда, когда была такая то заваруха, его рейтинг рос. Чеченская война, рейтинг растет. Грузинская война, рейтинг растет. Присоединение Крыма, Украинская война, рейтинг растет. После оккупации украинского полуострова Европа вводит против Кремля первый пакет санкций. Надо посмотреть, что это за санкции. Надо с этим разобраться. Без суеты, спокойно. И пока россияне еще не до конца поняли смысл слова санкции, Кремль открывает второй фронт на Донбассе. 12 апреля. Пророссийские боевики захватывают райотдел милиции в городе Славянск. Цена нефти в России, как и до начала военных действий, в диапазоне 100-115 долларов. В Кремле даже не переживают. Украинскую проблему пытаются представить миру как гражданский конфликт и договариваются с Европой. Но 17 июля над Донецкой областью сбивают пассажирский Боинг. Сбивают ракетой из российской системы Бук. Вот тогда у Кремля и начинаются настоящие проблемы. Весь мир признает присутствие российских войск в Украине. Стартует вторая волна санкций. Запад продолжает усиливать экономическое давление. Под запрет кредитования в ЕС и США попадают российские банки и некоторые предприятия. Но главное оружие – цена на нефть. Ведь половину федерального бюджета РФ формируют именно нефтегазовые доходы. В 2013 году Россия экспортировала нефти на 283 миллиарда долларов. Доля нефтегазовых доходов в бюджете России в этом году составляла 50%. В 2014 году Путин озвучил размер доходов от продажи нефти в 194 миллиона долларов. Доля доходов упала до 48%. В 2015 году Россия уже неминуемо столкнется с падением основных нефтегазовых доходов, расписанных в бюджете. Доходы российских нефтяников от экспорта нефти за 11 месяцев 2014 года сократились до 144 миллиардов долларов. Доля доходов в бюджете упадет до 47%. Бюджет СССР, так же как и бюджет современной России, напрямую зависел от экспорта нефти и газа. Тогда крах Союза тоже начался с войны. После вторжения советских войск в Афганистан, США и Саудовская Аравии с помощью закулисных переговоров обваливали цену за баррель со 100 до 30 долларов. Это привело к обвалу цен на нефть, которые упали в три раза. Для Советского Союза ну, это обернулось потерей в нынешнем выражении 25 миллиардов долларов в год. Но с единственным отличием. В 80-х годах экономика СССР не была так зависима от импортных товаров. Поэтому, грубо говоря, нельзя было возмутить народ подорожанием джинсов. Взамен США в сговоре с рядом других стран обеспечивали скачок цен на зерно, которого не хватало в СССР чтобы к низким ценам на нефть добавить продовольственный хлебный дефицит. На Афганистан уходило порядка 4 миллиардов рублей в год. Но если бы э, нефтегазовые доходы, скажем так, не упали, Советский Союз вполне себе мог это позволить, это было экономически вполне по силам, но в купе с антиалкогольной компанией, с падением цен на нефть, для Советского Союза это оказалось фатальным. Сейчас для того, чтобы нанести удар по экономике России, достаточно обвалить курс рубля. Для этого падение цен на нефть и санкции против российских банков, которые не могут больше одалживать валюту. Все это приводит к падению курса рубля. А значит к росту цен на все импортные товары. После 8 месяцев ожесточенных боев наши военные покидают Донецкий аэропорт и чуть позже Дебальцево. Давление Запада усиливается. Цена на нефть в России стоит уже меньше 55 долларов за баррель. Война на Донбассе с активной фазы перетекает в вяло текущую. Цена на нефть достигает чуть больше 35 долларов. За два года военной агрессии в Украине цены на ключевое достояние российской экономики падают более чем на 70%. Россия наносит ответные санкции и запрещает ввоз в страну мяса, овощей, фруктов, молока и прочих продуктов из стран ЕС, США, Австралии и Канады. Россия против них ввела конкретные персональные санкции, там пресловутые запретом с польскими яблоками. А Турции сейчас резко ограничены торговые отношения, там и действует торговый эмбарго. В 2016 году черное золото продолжает обесцениваться, достигнув в январе рекордной отметки в 27 долларов за баррель. Вместе с этим резко ухудшается и качество жизни в РФ. За два года россияне стали беднее в три раза. На сьогодні, якщо починати відлік від початку російської агресії, на початок цієї агресії курс був 28 рублів за долар. Зараз він вже близький до 80 рублів за долар. Тобто, це багатократна девальвація російського рубля. Спустя два війни з Україною, навіть прості росіяни, началі понімати Войны Путіна тянуть економіку Росії в пропасть. Кращень импорта, закращення. ассортимента в магазинах, повышение цен, сокращение реальных зарплат. Вот то, что реально волнует население. И это очень сильно заметно, это очень сильно бьет по кошельку граждан. Но удастся ли Кремлю наладить экономическую ситуацию? И повторит ли Путинская империя судьбу Советского Союза? Экономика России находится в очень тяжелом состоянии. Вот возможный, но маловероятный сценарий краха империи. Разваливаться на куски Россия может начать с отдаленных от Москвы регионов. Чем далее, особенно на схит, то вплыв Москвы пропорционально уменьшается. Эксперты считают, что первыми отпадут земли, которые граничат с Китайской Народной Республикой. Амурская область, Хабаровский и Забайкальский край. За последние 25 лет Кремль отдал Поднебесной столько земли, сколько та не смогла забрать в течение предыдущих полутора веков. Только в прошлом году Россия сдала в аренду Китаю на 49 лет 115 тысяч гектар земли под проект для развития сельского хозяйства на нетронутых территориях. Власне сегодня ситуация складывается таким чином, что на 5 миллионов населения Российской Федерации в этих трех прикордонных с Китаем регионах смотрят в очи 125 миллионов китайцев. Бистро розвиваючийся Китай уже сьогодні постепенно з'їдає Росію. Путін фактически подаріли російський дальній восток. Почти 5% населення РФ составляють китайці. Російська неофіційна статистика називає цифру щонайменше в 5 мільйонів китайців, які вже перетнули кордон, переселилися. Вони працюють в Росії, поступово перетягуючи туди свої родини. Дальній восток РФ уже привращається в Китайську Народну Республіку. Етнічні китайці поставить питання про проведення референдуму про э, державну належність цих територій, слідчі може отколоться Якутия. Республика республіка имеет огромные залежи цветных цвітних металів і камней, которые котре Москва після розвала потеряє. Якутия, саха окрім нафти і газу, дуже багато на золото, алмази і власне ті ресурси, які і складають основу. Цього богатства, э, российского народа. За ней Тюменская область и Красноярский край, которые, как и Якутия, являются основными местами добычи нефти. В Тюменской области сосредоточены основные запасы природного газа, которые Россия поставляет в Европу. Область опережает даже Саудовскую Аравию, но ренту со всех этих богатств присваивает Москва. Уральский регион также может стать отдельным государством с центром в Екатеринбурге. Как утверждают эксперты, он может распасться на два специализированных региона. Тюменскую область с двумя нефтегазодобывающими автономными округами и металлургический Урал. Объявить свою независимость может и Татарстан. Эта республика имеет собственную нефтяную компанию. Вместе с Татарстаном может отделиться и соседняя республика Башкортостан. Вместе они вони до 50 мільйонів тонн нефті ежегодно. Эти дві республіки були одніми из перших, хто об'явив свою независимость після распада СССР. Борис Єльцин э, домовився із місцевою владою, і в тих так званих республіках, і в э, Татарстані Башкортостані, про те, що більша частина податків, які збираються на цих територіях, буде залишатися в розпорядженні місцевої влади. Военная кампания в Сирии может спровоцировать и исламистов Северного Кавказа. Вибух там неминучий, він дуже близький до того, чтобы на його території виникло декілька держав. По данным ФСБ России, на стороне ИГИЛ воюют более двух тысяч россиян. Эпицентром терроризма является Дагестан и Чечня. Как заявляют чеченские власти, в рядах боевиков ИГИЛ воюют 405 граждан республики. Сьогодні Кадиров за російські гроші за гроші центрального бюджету утримує владу. По, по суті, сьогодні Кадиров контролює цей регіон, отримуючи величезні дотації і використовуючи їх на свій э, розгляд. Чеченці ніколи не хотіли бути в составі Росії, о чому свідетельствують дві чеченські війни. І хоча Москва виграла чеченську війну, ісламістське підполье по прежнему существует, і молодіж по прежнему вступає в ряди ісламістів. Нам нужны деньги, нефть пусть будет уже с там. а газу, газпром. Нам нужны деньги. Сегодня здесь находится самая боеспособная армия в современной России. Друг и соратник Бориса Немцова Илья Яшин опубликовал доклад, в котором он расследует положение дел в силовых структурах Чечни. Согласно его расследованию, численность вооруженных кадыровцев 30 тысяч. А сам Кадыров является дополнительным противовесом ФСБ и безоговорочно предан Путину лично. На самом деле Путин очень боится конкуренции. То, как ведет себя Путин, это поведение слабого лидера, который боится проиграть. Только в Чечне Кремль разрешил создание местных подразделений, подконтрольных исключительно Кадырову, который может в любой момент использовать их против Москвы. Но сам Кадыров держит Чечню в составе России, пока Москва щедро ему за это платит. Эта игра закончится, как только у Кремля закончатся деньги. Сьогодні Кадиров фактично змушує Путіна платити данину за те, щоб оцей вибухонебезпечний регіон залишався під контролем Москви. Як тільки но закінчаться гроші, закінчиться і прихильність чеченців, бо спротив цього народу він не здоланий. Слідом пайде і Дагестан. мені однородна республіка, ніж сусідня Чечня, которая може розколотися на несколько частин. Республика Карелия, которая досталась России впоследствии конфликта с Финляндией, также объявляла свою независимость после распада Союза. Эти территории, которые при, при кордоне Карелия, она тоже на сировинные ресурсы богата. эти территории, власне говоря, это тоже небезпека того, что Россия втратила. Этот регион богат на полезные ископаемые и соседние с ним Финляндия и Норвегия не прочь заполучить эту территорию. Тут великим може бути потенційний вплив Сполучених Штатів, бо зараз іде боротьба за те, хто буде видобувати ресурси. Потіряв всі перечислені території, від Росії залишиться не так уж і много. Найреалістичніший прогноз це коли в складі російської держави залишиться територія, де власне етнічні росіяни складають більшість. А це територія, яка закінчується, умовно кажучи, по Уральські гори. Гибель Російської імперії наша історія уже переживала. СССР скалося по адміністративним границям на 15 республік, прежде составлявших гігантську страну. Но распался СССР не только из-за своей агрессивной политики. Он был слишком большим. У него кончились деньги и больше не было идей. В России до сих пор огромные запасы углеводов, нефти и газа. И санкции Запада для Кремля пока не смертельны. Какие-то системные проблемы для экономики, я бы их на, на самом деле бы не преувеличивал, потому что все равно экономика зависит прежде всего от разнообразных сырьевых ресурсов. Падение цен на энергоносители негативно сказывается пока только на кошельках простых граждан. Это, конечно, катастрофически для населения, потому что, собственно, это означает, что в три раза в долларовом выражении упали зарплаты, а большая часть цен, она не то что не упала, она выросла. С падением уровня жизни простых россиян рейтинг Путина тоже потихоньку начинает сползать, хотя все равно колоссально высок. Пока до сих пор телевизор побеждал холодильник в России. И э, действительно э, рейтинг э, поддержки э, Владимира Путина э, вращался около, ну, в последнее время около 80%. Но, естественно, Кремль сделает все возможное, чтобы не допустить этого распада. Кроме нефти, газа, золота и алмаза, у России есть ядерное оружие, которое разбросано по всей стране. Я небезпека, что та ядерная зброя, скажем, территориально ближе до Соединенных Штатов Америки, стран Азийско-Тихоокеанского региона, нацелена на цей регион, она может опинитися поза контролем Москвы. Базы с ядерным оружием расположены в основном в Западной Сибири, которая может расколоться на несколько отдельных государств. Также ядерное оружие есть в Екатеринбурге и Челябинске, которые в советское время были закрытыми городами. Челябинск в радянскую Дубу был закрытым местом, войсковым местом. В итоге мир получит как минимум четыре государства с ядерным оружием, что явно никому не нужно. Российская экономика вошла в тяжелые времена, но вряд ли повторит судьбу Союза. Для этого нужно время. Экономику СССР задушили за 7 лет. Но как бы многим не хотелось, чтобы Российская империя рухнула, это практически невозможно. Экономика РФ выдержит любые санкции. Тем более уничтожать Российскую Федерацию как государство Западу просто невыгодно. ЕС хотят видеть Россию такой, какой она была до марта 2014 года, а США такой, как при Ельцине. И потому не прочь заменить Путина на более мягкого политика. И Путин очень хорошо понимает эту угрозу. Возможно, именно поэтому он устранил своего ключевого политического оппонента Бориса Немцова и потихоньку с помощью связи и денег добивается ослабления позиции Европы по санкциям. Всі країни ЄС вони не приховують. що Вони дуже втрачають від санкцій економічно. А їм так само треба спілкуватися урядом зі своїми виборцями і пояснювати, чому це їх виробники, їх фермери, які там завжди торгували з Росією, там сирами чи ще чимось там чи м'ясом, Чому це вони мають втрачати свої євро через війну, десь далекі незрозумілі їм України? Договарюється Кремль з Білим домом і по сирійському вопросу. Этот договор може привести к вихам. Российских войск из Сирии. Тем самым шансы на снятие санкций для России значительно увеличатся. И если крымская афера и война на Донбассе сойдут хозяину Кремля с рук, он точно не уменьшит свой пыл и агрессию.